поубивают вас всех когда-нибудь. Ни за что. Не мы такие. Жизнь такая.
Это наша точка, блядь. Ты выявился, эти пизды дал. Ты на пенек сел, должен был... Седан, баклажан, Лада Седан, баклажан. Как лучат звезды Альдебаран, сквозь киберпространство лечу в теплый стан. Купил диплом таксиста, 600 рублей, не 300. Везу тебя как министра, ну или как минимум замминистра. Лада Седан, баклажан, Лада Седан. Удар! Буфонище! Чудовищное буфонище! И я сейчас убегу из комментаторской, потому что это невозможно.